Можжевельник Blue Arrow является одним из самых востребованных сортов колоновидного можжевельника. Чрезвычайно узкая и прямая вертикальная, очень плотная колоновидная форма с вертикально растущими, тесно прижатыми друг к другу ветвями и прилегающими густыми побегами. Хвоя игольчатая или чешуйчатая, небольшая, плотно прилегающая к веткам, интенсивно серо-голубого цвета. Тональность молодых приростов отличается незначительно. Скорость роста средняя, годовой прирост в высоту 10-20 см, в ширину до 5 см. В возрасте 10 лет достигает 2-3 метра в высоту. Размер взрослого растения 5-6 метров в высоту и 1 метр в ширину. Предпочитает хорошо освещенные места, морозостойкость высокая, нетребовательный, растет на всех сухих или свежих субстратах, на не очень богатых питательными веществами. Хорошо подается стрижке и медленно отрастает, благодаря чему может использоваться для создания разных формированных стриженных форм и долго держит заданную ему форму. Используется в альпинариях, вересковых садах, живых изгородях, зона зимостойкости 5А.